сильно затяжной кашель у ребенка? Сиропы и таблетки не помогают? Меня зовут Елена, это мой канал о здоровье. Подпишись и поделись этим видео с тем, кому это поможет. А я расскажу, что использую для своих детей. Это витаминный комплекс из 6 таежных ягод плюс хвойный комплекс. Даю 4-5 раз в день, и кашля как будто не бывало. Проходит за 3 дня. Если пить его на постоянной основе, то вовсе болеть не будете. Узнать можно больше в моем чате о здоровье, ссылку оставлю под видео.